Если бы я знала, до того, как родила своих детей, какие на самом деле могут быть бессонные ночи. Если бы я знала, что иногда буду сидеть в туалете дольше обычного, просто чтобы побыть несколько минут одной. И если бы я знала, что эти несколько украденных минут в туалете в любом случае будут прерваны стуком маленьких кулачков в дверь. Если бы я знала, как часто мне придется повторять одни и те же инструкции и замечания снова и снова и снова. Если бы я знала, что по мере взросления детей легче не станет, просто проблемы будут другими. Если бы я знала, что мама – это самая трудная и ответственная работа в мире, то я бы все равно родила своих детей. Потому что если бы я не родила, я бы никогда не узнала, насколько это чудесное ощущение, когда внутри твоего тела растет человечек. Я бы не знала, что запах новорожденного является главным доказательством существования рая на Земле. Я бы не знала того волшебного момента, когда малыш засыпает на твоих руках, а ты готов держать его так целую вечность. Я бы не знала ни с чем не сравнимое волнение, связанное с первыми шагами ребенка. Не знала бы, что смех ребенка может сделать светлым даже самый худший день. Я бы не узнала теплое, сладкое ощущение от любви, которое могут подарить только дети. Я бы не знала той чистой, светлой силы любви, которой может любить только мама. И я бы не знала, что боль и ошибки этого пути в конце концов забываются. А теперь я знаю, что такое материнство на самом деле. И я бы пошла на это снова.